Всем привет! С вами Михалыч. Сегодня хочу рассказать несколько способов, как убрать стучок и люфт в суппортах. В качестве примера будет Hyundai Santa Fe и Suzuki Swift. Поехали! Перед нами передний суппорт тормозной. Буквально через 100 тысяч появился легкое такое дребезжание, стучки в ходовой. Сняли колесо, посмотрели, появился уже люфт в суппорте, а именно в направляющих. Вот в этих направляющих буквально через 100 тысяч появился люфтик уже. Заменили все направляющие. Да, хватило буквально тысяч на 10, на 15, была тишина. После этого обратно появился тот же самый стучок. Проблема в другом. Суппорт сам тяжелый, дороги у нас ухабистые, и его просто раздалбывают в этих направляющих. Как выйти из этой ситуации? Берем сверлышко, двоечку, и вот в этих хвостиках в суппортах немножко под наклоном, чтобы пружинка не выскакивала, сверлим буквально на дырочки по 5 мм. Одну дырочку просверлили, вторую дырочку просверлили. Берем пружинную сталь, полторашку, и выгибаем такую вот пружиночку. Под нагрузочкой все это подгоняем, примеряем, подгоняем. Все, вставили эту пружинку, суппорт у нас стоит мертво. Нету в нем уже никаких колебаний, никаких движений. Все, и проблема решена. Такие пружины на многих моделях стоят с завода. Почему здесь не поставили, это история умалчивает. Уже на протяжении более 50 тысяч, уже один раз менялись колодки. Эта пружинка держит суппорт, и суппорт не тарахтит. Идем к заднему колесу. В заднем колесе такая же самая была проблема. Тоже направляющие поменялись, буквально через 10-15 тысяч опять появился люфт в суппортах, он так вот сбоку на бок шатается. Ну, естественно, если он шатается, долго ты на тормоза не нажимаешь, движешься, выезжаешь на бурковочку, окно приоткрыто, слушаешь, а оно тарахтит. Я здесь немножко по другому пути пошел, не стал ставить эту пружинку, слишком здесь близко. Диск тормозной. Я с кусочка железа, это как образец с кордоночки, с кусочка железа вырезал два квадратика прямоугольных. С одной стороны просверлил дырочку на 10, с другой стороны дырочку на 3 мм. Согнул под 90 градусов, и прикрутил к болту, который крепит суппорт сам к ступице. И у нас получилось крепление для пружинки. Вот я сейчас ближе поднесу. С одной стороны цепляется пружинка за это крепление, с другой стороны цепляется за штуцер прокачки тормозов. Я сейчас ближе на камеру подойду, чтобы вы увидели. Вот в таком положении получается пружинка с одной стороны за наше изготовленное крепление крепится, с другой стороны за штуцер прокачки. Все, суппорт не дрожит, его держит в одном и том же положении. Тоже уже больше 50 тысяч все это ходит. Колодки здесь, правда, еще не менялись. Но, тем не менее, шумов ходовой 0. Прыгает по нашим дорогам
как мячик. Как мячик. Suzuki Swift. Прошла она около 100 тысяч. В последнее время на резких ухабах появился на ней такой стучок. Определить его было очень тяжело. А стук был очень простой. Суппорта. Износились немножко направляющие. И появился вот этот люфт. И на резких ухабах такой дух, отдача. Самый простой способ убрать этот люфт, это в суппорте вот здесь вот просверлить маленькую дырочку под наклончиком, под 45 градусов где-то. Взять простую пружину, отрезать от нее кусочек и изготовить сюда вот такую вот пружинку. Один хвостик вот за это аккуратно все это зацепляется, вторая сторона вот цепляется за эту дырочку. Клац, все, и люфт, видите, исчезает, потому что суппорт постоянно поджимается, в процессе езды колодочки подносятся, и эта проблема уйдет. В передке будет тишина. Очень просто, ничего сложного. Ходовка сразу же становится тихая. Так что учитесь, пользуйтесь. Всех благ.